Представь ребенка, которого подарили, как вещь, в качестве подарка одному правителю от другого. Именно так началась история Ахмада ибн Тулуна. Это история о том, как человек, подаренный как вещь, смог изменить свою судьбу и создать нечто великое. Все началось с его отца, Тулуна, тюрка из Центральной Азии. Во время войн IX века он попал в плен и был подарен правителем Бухары, халифу Аббасида. Человек, отданный в дар как предмет. Тулун оказался в Багдаде, где, как и многие тюрки, стал частью личной гвардии халифа. Его сын Ахмад родился уже в иной реальности, при дворе, а не в рабстве. Ахмад вырос среди дворцовых интриг, но его характер проявился в юности, когда он последовал в изгнание за свергнутым халифом и отказался участвовать в его убийстве. Этот акт верности, рискованный в ту эпоху, лишь укрепил его репутацию. В 868 году Ахмад ибн Тулун был отправлен управлять Египтом. Он прибыл в Фустат как чиновник, но его история была далека от завершения. Через 2 поколения его потомки построили целый город с величественным дворцом, ипподромом, больницей и мечетью, способной вместить 50 тысяч молящихся. Багдад в этот период переживал период полного безвластия. Тюркская гвардия, в которой служил отец Ахмада, демонстрировала свою силу, смещая одного халифа за другим. За 9 лет их сменилось 4. Центральная власть была настолько занята внутренними интригами, что совершенно не уделяла внимания отдаленному Египту. Ахмад же, видя эту слабость, начал действовать. Его путь к власти не был стремительным захватом или рискованной авантюрой, а скорее методичным, последовательным процессом. Он начал с укрепления своей военной мощи, набирая в свою армию тюрков и нубийцев, которые были лично преданы ему, а не далекой столице. Параллельно Ахмад наводил порядок в финансовой сфере, положив конец постоянному росту налогов, что стало огромным облегчением для населения. Он также уделял пристальное внимание ирригации, восстанавливая жизненно важные каналы и нилометры, от которых зависел урожай. К 877 году Ахмад уже фактически управлял Египтом как независимый правитель, хотя формально и оставался наместником аббасидов. И именно тогда он приступил к реализации своих масштабных строительных планов. Представьте себе правителя, обладающего огромными возможностями и ресурсами одной из самых богатых стран исламского мира. Вместо того, чтобы просто наслаждаться властью, он стремился оставить после себя значимое наследие. Таким наследием стал город Аль-Катай. Смотри, как красиво подсвечены арки ночью. Да, и фонтан журчит так спокойно. Основанный Ахмадом недалеко от Старого Фустата, на территории нынешнего Каира. Этот город включал в себя дворец правителя, обширную городскую площадь и ипподром, служивший местом для зрелищ и демонстрации могущества. Аль-Катай возводился по образцу ведущих мегаполисов того времени, таких как Багдад и Константинополь, что подчеркивало его столичный статус и амбиции. Однако самым выдающимся достижением города стала не его архитектура, а больница, построенная в 873 году. Это было не просто медицинское учреждение, а первая крупная государственная больница в регионе, специально предназначенная для нужд малоимущих. Задумайтесь, в IX веке правитель, обретший фактическую независимость, мог бы возвести еще один дворец или расширить свою казну. Вместо этого он инвестировал в заботу о бедных. Согласно преданиям, при входе в больницу пациенты сдавали свою одежду и драгоценности на хранение, получая взамен больничную униформу. Эта мера предотвращала кражи и коррупцию, а также уравнивала всех пациентов, независимо от их социального положения. Врачи видели перед собой лишь больных, а не представителей разных сословий. Кульминацией этого грандиозного проекта стала мечеть. Мечеть Ибн Тулуна, возведенная в конце IX века, от 877 до 879 годов, поражает своей сохранностью. Это одна из древнейших мечетей Каира, дошедшая до нас почти в первозданном виде.
Настоящее чудо для сооружения столь почтенного возраста. Изначально она была задумана как место для общей молитвы всего мужского населения столицы. И сегодня ее просторы способны вместить более 50 тысяч верующих одновременно. Особенно впечатляет контраст между происхождением основателя Ахмада ибн Тулуна и его наследием. Его дед, Тулун, был военнопленным, фактически вещью, переданной в дар. А Ахмад же, внук этого человека, основал город, построил больницу для нуждающихся и возвел мечеть, которая стоит уже более 1000 лет. Хотя от его столицы Аль-Катаи, включая дворец и ипподром, почти ничего не осталось, поглощенных развитием Каира, мечеть Ибн Тулуна продолжает служить своей цели, стоя на своем месте уже 1500 летия. Это яркий пример того, как один человек, чьи корни уходят в рабство, смог оставить после себя нечто вечное – здание, где до сих пор молятся более 50 тысяч людей. Главное, что поражает в этой истории, это невероятный поворот судьбы. Дед героя, Тулун, был военнопленным, которого переправили через континент как безмолвный, бесправный груз, а его внук, Ахмад ибн Тулун, стал основателем города, построил больницу для бедных и возвел мечеть, которая стоит уже более 1100 лет. Ахмад ибн Тулун скончался в 884 году. Его династия, Тулуниды, правила Египтом недолго, всего около 40 лет, до 905 года. От некогда величественного города Аль-Катаи, его дворцов и ипподрома, сегодня почти не осталось и следа. Каир давно поглотил их. Но мечеть сохранилась, стоит на своем месте, как и 1150 лет назад. Один человек, чей дед был лишь объектом передачи, оставил после себя место, где люди продолжают молиться и по сей день. Это и есть истинное построение на века. Если эта история вызвала у вас отклик, поставьте лайк и подпишитесь. Это большая поддержка для канала. Подписывайтесь, чтобы узнать больше о людях, которые, начав с нуля, оставили след, который переживет всех нас. Скоро выпуск про Хюррем от самого начала до самого конца. Подпишись, пожалуйста, чтобы не пропустить. До новых встреч!